Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 250 десантників, а також тисяча строковиків відмовились виконувати накази генералів по охороні Шойго, Москви та прийшли на сторону гвардії Патрошова. Разом з ними два високопоставлені чиновники та один генерал у відставці. Сьогодні ФСБ оточило військовий госпіталь у Москві, який свого часу переобладнала під потреби Шойго та його еліти. Там виключно поранені офіцери, еліта Шойго понад 300 чоловік. Патрошов наказав повернути всіх у Ты, кто не присягнул на верність, біля госпіталю, велика кількість автозаків, ФСБшники та спецназу, Патрошев зачищає навіть натяки на нові спробы бунту. Периодично в Москве лунають вибухи та стреляны на яку москвичам продают за навчання. Нагадаемо, политолог Валерий Соловей подтвердил тот факт, что Путин мертв и его тело в морге, но об этом сообщат позже. Не сейчас, а спустя два или три месяца, в зависимости от обстоятельств, руководящая верхушка России, объявит о смерти Путина, заявил Валерий Соловей. Что касается Путина, то на вчерашний вечер оно находилось в холодильнике, если технически в морозильной камере. Поделился имеющейся информацией политический аналитик. Мнение Валерия Соловья о том, когда официально объявят о смерти Путина, можно узнать из видео на канале YouTube. Журналист «Фабрики новин» спросил у политолога, когда известные мировые издания начнут писать о том, что Путин мертв, ссылаясь на свои источники. На что в ответ российский профессор обозначил конкретные временные рамки, когда что-то подобное может произойти. Мы наверняка это увидим и услышим, может быть, спустя какое-то время. Время – это не года, и это не много месяцев. Я думаю, что счет идет на два или три месяца, а может быть, все произойдет быстрее. Это уже зависит от диспозиции в той коалиции, которую возглавляет Патрушев. Кто принимал решение о полномасштабном вторжении, поинтересовался у своего гостя журналист Юрий Бибик. На что Валерий Соловей, не задумываясь, ответил Путин. Исключительно Путин был против этого варианта Герасимов-Патрушев, который сейчас возглавляет Россию не является симпатизантом Украины ни в коем мере, но Патрушев тоже был против, потому что он представлял реальное соотношение и положение вещей. До встречи, друзья, ставайте спонсором и канала, ставьте в пишите по чуть-чуть комментарии подписывайтесь обоискового, переможем разом.